Да. Алло, добрый вечер, Алексей Юрьевич. Ирина Юрьевна, старший кредитный инспектор банка «Русский стандарт», город Москва. По поводу вашего кредита на неотложные нужды. Как я понимаю, один договор вы не успели оплатить, правильно? Какой вы имеете в виду? Ну, который заканчивается на 141. Карта виза. Ну да. Не успели. Деньги на руках сейчас еще остались? Да говорю, то, что были, я вот сегодня все выложил, после зарплаты не перечислили. Вернее, перечислили, но... Куда вы вложили? На карту через банкомат. Вы оплатили все-таки карту виза или нет? Ну, не целиком. А зачем вы частичку оплачивали? Частичную оплату банк не принимает, но не видит. Эти деньги будут списаны в счет банка. В каком смысле? В прямом. Вы не докажете, что вы их оплачивали. Частичную оплату банк не видит, если вы даже рубль не доплатите. Сколько вы туда оплатили? Сколько у меня было на руках, столько я платил. 4000. Сколько, я спрашиваю конкретно? 4. Ну, до свидания, не скажите, не забудьте. А что это за разговор такие? До свидания. Это что это такое? А вы их потеряли. Вы что значит, дорогой? Вы их потеряли. У меня чек есть. И что? Частичную оплату банк не принимает. Это финансовая структура. Вам, когда вы идете в магазин, и хлеб стоит 17 рублей, вы даете 10, вам его продают? Так и здесь. За кредит на неотложные нужды как проблему решать будете? Не понял, за какой кредит опять? За кредит, что значит, за какой опять? Так у вас хоть, штук 5, наверное, да? Я это прекрасно знаю. Ну, за кредит на неотложные нужды, которые вы оформляли 8 февраля 2013 года на сумму 239 520 рублей. Сумма к выплате минимального платежа 8700. Ну, я их оплачу. Когда вы их оплатите? Вот если завтра деньги перечислят, оплачу. Это завтра это гарантированно, либо это просто пустое обещание? Ну как вот пустое обещание? Я должна понимать, стоит вам верить или нет, стоит ждать этого или нет? Ну если не завтра, то послезавтра. Послезавтра точно. А, если послезавтра нет, то послезавтра. Если после, так и будем, да? Девушка, я вам говорю, если не завтра, вы как в какие-то игры, что ли, играете, я не пойму. Алексей Юрьевич, решение банка завтра до 21:00, сумма 8700 обязана поступить на счет. Если данный вопрос оплаты не будет решен, будем принимать решение в одностороннем порядке. На сумму 235 000 43 дня. Всего доброго.